рождения, всех с праздником. Первое стихотворение о войне. Я вчера вернулась с войны, неоправданной, глупой, жестокой. Отмывалась от серой золы, нагишом в речушке глубокой. Черные косы свои расплела, развела кострище до неба. Одинокую песнь запевала для тебя одного, где бы ни был. Я вчера вернулась с войны, неоправданной, глупой, жестокой. Захотелось вспомнить все сны и стихов любимые строки. Захотелось до боли в груди прикоснуться к тебе нежным взглядом, до рассвета с тобой пройтись по траве безмятежного сада. Я вчера вернулась с войны, неоправданной, глупой, жестокой, а теперь живу лишь одним, чтобы ты прочитал эти строки, чтобы вспомнили мы, как любили, беззаветно, до самого края, как с тобой нас небо хранило, от людских пересудов спасая. Я вчера возвратилась с войны, с обожженной, уставшей душой. Стали руки и сердце грубы, стало просто всегда быть одной. А сейчас папироску кручу, запах дома всей грудью вдыхая. У огня своем я молчу, о былом поскорее забывая. Только время рассудит меня, только небо об этом все знает. Мне бы только побольше огня, что так весело мысли сжигает. И второй в номинации «Лирика». Бывает, бывает, и ангелы крылья теряют, да угли от страсти сгорают и падают, падают в теплую пыль. Земных дорог, людских тревог, в травушку полынь, ковыль, и поздно слишком понимают, что не было и нет любви. Бывает, из колен встают, навстречу свету поднимаясь, к нему с молитвой идут, в душе с любовью оставаясь. И нет вины, беды здесь нет, кто светил, тот и свят. Огнем божественным горят, на землю проливают его свет. Кто любит, тот любим, бывает. Спасибо. Уважаемые участники, информация от жюри. Тот, кто выходит из регламента, то есть вылетают поэты за 3 минуты, а барды за 6 минут, с текстом...